Всем привет! Сегодня я сделаю довольно-таки сложную машину. Для начала вот такую деталь. У нее 4 пимпочки по бокам и 2 вверху и 4 внизу. И еще немножко она в форме треугольника. Теперь мы берем вот 2 таких ярких, но не обязательно ярких, можно простых, черненьких, что-то типа того. Цепляем одну вот сюда, а вторую вот сюда. Теперь мы берем 2 тройных синих, не обязательно синих, опять же, и ставим их вот сюда. 2. Теперь берем вот такую деталь, не обязательно с тройкой, но все равно. И цепляем вот так. Точнее, вот здесь я немножко ошибся, и надо было прицепить вот так. Вот, потом мы взяли вот такую, у нее 4 пимпочки, 2 палки, по которой соединяются еще 2 пимпочки. И цепляем вот так. И только потом мы уже цепляем вот так. Да, я немножко ошибся. Вот такая штука. Теперь немножко откладываем в сторону и берем 2 вот таких. Берем 2 красных и 2 серых. Вот цвета здесь уже чуть поважнее. И к красным мы цепляем просто плоские. Раз, два. А к серым цепляем уже решеточки. И к каждой детали делаем так. Раз, 2, 3, 4. Теперь мы берем 2 вот такие детали, 4 на 2, и одну вот такую. У нее 2 пимпочки, а здесь плоская сторона. И сцепляем их вот так. Потом вот так уже их сцепляем. То есть уже эти добавляются. Теперь берем все оставшиеся детальки и начинаем закладывать. Под эту 4 на 2, сюда тройную и четверную. Получается вот такая штука. Теперь вот на эту мы цепляем 4 вот этих кубика. Но это еще не все. Дальше мы берем руль, не обязательно синий, и стул. У меня есть и желтый, но я взял вот такой. Ставлю сюда руль, ставлю стул и получается вот такой
классный корабль.